Приветствую, уважаемые зрители канала Печи из камня.рф, любезное сердце нашим подписчики и поклонники. Сегодня у нас 6 июня 2026 года, сегодня решающий день. Вчера мы разобрали леса, разобрали опалубку, зашлифовали тут небольшие наплывы на внизу этой аэродинамической подвертки, замыли, заполнили швы затиркой, промыли это все. И в следующих сюжетах небольших, которые последуют к этому обращению, смотрите, как это было. Благодарю за внимание. Подписывайтесь на наш канал. Нажимайте колокольчик, чтобы быть в курсе событий на проекте и вообще на канале. Ну а также не позабудьте поблагодарить автора поднятием пальца вверх или вниз. И вопросы ваши, либо комментарии, замечания пишите. Будем рады узнать ваше мнение, ваши вопросы. Благодарю за внимание. 25-й ряд. Набросали раствора. Термокладка с керамзитом фракции 0,5. И сейчас будем ставить недостающие кирпичи и кирпичи, обрамляющие дымовой короб. Вернее, переход квадрат-круг. Вторник, 2 июня. На клей посадили камни 25-го последнего ряда. Спинка и 2 крыла, а крылья и столбы вырезали и положили насухо. После обеда будем ставить на клей. Камни последнего 26-го ряда выложили вдоль правила. 2 центральных вырезали под размер. И у нас получается косой рез. Справа у нас повыше, там 112 высота камня. А слева на фасаде у нас будет 85. Вот такой у нас наклонный потолок, свободно висящий. 2 июня. После обеда вырезали камни, чтобы они не мешали рамке опорной. И отрезали вату для наклейки на дымовую трубу. Вот красный там силиконовый переход, вот туда надо будет наклеить эту белую вату, улитокремнеземистую. Установили 26-й ряд, последний, но не до конца, правую половину, с тем, чтобы показать, что переход круг-квадрат мы упаковали ватой для обеспечения газовой плотности. А слева в пазухе мы набросали жижи, ну, раствор, термокладка с керамзитовой засыпкой 0,5. С помощью ручной бучарды тычки, гладкие тычки камней мы отбучардировались, чтобы придать им некую фактурность. Единственное, что не стали это делать с последним рядом, потому что он еще у нас не встал. Это мы сделаем завтра, послезавтра. Фасадные камни 26-го завершающего ряда установлены на клей. С помощью болгарки с изменяемым частотой вращения и латунированным диском корщеткой отшлифовали фасадные камни, которые у нас, ну и перемычку тоже отшлифовали. Только перемычка у нас будет замываться, а камни над перемычкой будут краситься в белый цвет мелом на снятом молоке. Дымовая труба зацементирована, и наклонные плоскости оголовка сделаны таким образом, чтобы конденсат стекал, и верхняя часть раствора железнение произошло. То есть цементу насыпали пудрой, и получилась такая влагостойкая поверхность. В четверг
4 июня примыкание вертикальной стенки каменной к потолку заполнили минеральной ватой и полиуретановым герметиком. Для аккуратного нанесения использовали синюю малярную ленту, скотч. И после нанесения и разглаживания мокрым шпателем ленты удалили. Получилось достаточно аккуратное примыкание неподвижной каменной кладки к подвижному потолку. Сегодня суббота, 6 июня 2026 года. Эпохальное событие. Вчера сняли леса, замыли спинку, крылья и столбы камина. Полиуретаном заполнили примыкание, поскольку у нас потолок подвижный, поэтому жесткой связи не должно быть, поэтому полиуретановая полоска серая. Ну и надо сказать, что цельная фанера с наклейкой фольги дали свои результаты. Сейчас мы вам покажем. Поверхность аэродинамической подвертки получилась очень гладкая, что важно для движения воздуха комнатного, который вдоль нее, вот так вот вдоль нее будет подниматься вверх и прижимать пламена к спинке камина. Ну и дымы тоже.